Элизабет всегда мечтала о семье, и когда она узнала, что беременна, радость залила ее сердце. Ее муж Дэвид тоже был в восторге от этой новости. Они оба ждали ребенка так долго, и вот наконец-то судьба улыбнулась им. На УЗИ им сообщили, что у них будет не один, а сразу 3 детей. Это было шоком, но и радостью одновременно. Беременность проходила у Элизабет без проблем, она заботилась о себе, соблюдала все рекомендации врачей. Дэвид каждый день бережно ухаживал за своей женой, заботился о ней и будущих детях. Они мечтали о том, как будут воспитывать своих 3 детей, как будут проводить вместе время, создавать семейные традиции. И вот наступил день родов. Элизабет рожала в больнице, окруженная врачами и медсестрами. Наконец, когда все 3 малышей появились на свет, она с волнением посмотрела на них. Но вместо радости и восторга в ее сердце зазвучали ноты смутного беспокойства. 3 детей были здоровыми и красивыми, но их темная кожа сразу бросалась в глаза. Элизабет посмотрела на Дэвида, и его лицо выразило неверие и гнев. Он не мог поверить, что его жена, белая женщина, родила 3 темнокожих детей. В бешенстве он обвинил ее в измене и предательстве, не желая даже слушать объяснения. Элизабет была в отчаянии. Она не могла понять, как такое могло случиться. Она пыталась обратиться к нему, объяснить, что это их дети, что она его любит, но он был непреклонен. Дэвид ушел от нее, оставив ее одну с 3 младенцами. Прошли годы. Элизабет одна воспитывала своих 3 детей. Она любила их безмерно, они были ее всем. Но боль в ее сердце от отсутствия мужа не проходила. И вот однажды, спустя 15 лет, на пороге их дома появился Дэвид. Он изучал генеалогию своей семьи и вдруг обнаружил, что в его роду были темнокожие предки. Он понял, что все это время он ошибался, обвиняя жену в чем-то, чего не было. Он видел свою ошибку и понял, что его дети – это его кровь, его семья, независимо от их цвета кожи. Дэвид пришел к Элизабет с просьбой о прощении. И она, глядя в его глаза, поняла, что прощение – это единственный путь к счастью. Она простила его и открыла ему двери своего дома и своего сердца. Так Элизабет, Дэвид и их 3 детей стали на путь воссоединения и понимания. Они поняли, что цвет кожи не имеет значения, что главное – это любовь, семья и уважение друг к другу. Их семейный портрет стал ярче и красочнее, потому что в нем было место для всех, и для белых, и для темнокожих, и для любви, которая смогла преодолеть любые преграды. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.